Часів програма наголос провладна коаліція висить на волосині від розпаду. Через це експерти не виключають, що скоро в Україні відбудуться дострокові парламентські вибори. Одні прогнозують обрання народних депутатів наприкінці наступного року. Інші стверджують, вибори відбудуться восени цього ж року. То що стоїть наша держава на порозі ротації парламентарів, восьмого скликання дізнаємося у директора Агентства соціальних комунікацій Сергія Белашка. Доброго вечора, пане Сергій. Добре. Власне, моє перше питання, що зараз відбувається з коаліцією? правде, она может развалиться? Я думаю, что это такой очень оптимистический сценарий, да, о том, что она развалится, будут выборы там, и, и придут какие-то новые лица в парламент, которые сделают какие-то новые хорошие дела, проведут реформы, поднимут уровень жизни, изменят качество жизни и так дальше. Но это такая скорее утопия. На самом деле, то есть, если мы посмотрим на украинскую историю современную, то мы увидим, что Главной ценностью для представителей украинского политического класса является их статус, должность, доступ к ресурсам и так далее. И, естественно, вот самостоятельно они не будут раскачивать лодку и не пойдут на досрочные выборы. То есть тут проблема заключается в том, что страна-то стремительно беднеет и ресурсов на всех не хватает. Более того, помимо доступа к распределению ресурсов, любая власть она подразумевает еще такой феномен, как ответственность политическую. И с этим вот тоже возникают проблемы. То есть сейчас, знаете, вот эту ответственность пытаются политические силы друг на друга перекладывать, перебрасывать каким-то образом. Мы видим, как партии, которые входят в коалицию, которые имеют своих представителей в правительстве, играют такую роль в своей образные оппозиции, да, но нельзя быть одновременно и во власти, и в оппозиции. Естественно, что эта ситуация должна быть каким-то образом урегулирована. Ну, то есть та же батькивщина должна определиться. То есть либо она сохраняет присутствие во власти и каким-то образом проводит ну, как бы согласование своих позиций с партнерами по коалиции, либо она уходит в оппозицию и начинает тогда критиковать те подходы у руководства правительства или подходы президента, которые вызывают возражения у противного руководства Батьковщины. Но я думаю, что эта ситуация маловероятна. И те же заявления Соболева о том, что Батьковщина уйдет. Последние из коалиции, они, то есть, это очень там ярко свидетельствует то, что как бы, ресурсы да, ответственность нет. А то вас есть, не для то... чего такой информационный посыл? Как-то сборить население, или до то э, понимаете, дум... здесь речь может идти скорее не о э, распуске парламента, а о переформировании форматировании коалиции. То есть, естественно, есть партии, которые получили по итогам этой формирования коалиции какие-то ключевые должности. Есть партии, которые все меньше устраивает роль младших партнеров декоративных. Ну, естественно, что амбициям там, Юлии Тимошенко, представительства Игоря Жданова в правительстве никак не соответствует. И я думаю, что Юлия Владимировна намерена всерьез бороться за какие-то более, ну скажем так, весомые или более хлебные должности. То же самое можно сказать там про Олега Ляшко. Тем более, если мы посмотрим на вот динамику рейтингов, потому что все-таки нельзя как-то оценивать вес политических сил вне зависимости от их поддержки или не поддержки в обществе, то, скажем, рейтинг Народного фронта, он уже находится там как бы на грани барьера или за грани. Ну, есть, я слышал разные оценки, то есть от 2,5 до 5%. Но в любом случае, то есть это не тот очевидный рейтинг, который позволяет политической силе иметь в парламентской президентской республике пост премьер-министра, а кроме того, в условиях войны иметь еще пост секретаря Совета национальной безопасности и обороны и министра внутренних дел. То есть это как бы, ну и плюс, опять-таки, уровень доверия к премьеру исчисляется однозначной цифрой. То есть я вот, был на пресс-конференции, то есть я озвучил те данные, Который у меня есть, это 7-8%, но коллеги сказали, что даже эта цифра, она чересчур, скажем так, оптимистична. А, власне, як Народный фронт будет свій электорат на вашу думку, зараз? Якщо а, ЗАРС? Так нет такой, такой задачи. Народный фронт это был изначально одноразовый проект ситуативный. То есть, когда вот, э, э, Порошенко заявил, что он президент мира, что это там партия мира и так дальше. И Народный фронт выступил в образе партии войны и вот э, мобилизовал поддержку тех избирателей, которые выступали за войну до победного конца. И если мы посмотрим вот стилистику да, там Народного фронта, визуалку всю, то есть это именно вот эти как бы, мотивы войны, жертвенности там, и так далее. Но все равно, враховывая низкий рейтинг Народного фронта, я... И то, что я ценю заявляю, что распаду коалиции невозможно, он, возможно, якось то так свій свой электорат, говоря, це, чи утримує свои места. Так, у него нет электората на сегодня, чтобы удерживать. Электорат ушел от него. То есть, электорат проголосовал, поскольку верил, что эти люди там, я не знаю, победят Путина, проведут какие-то реформы, да, то есть, и, и, и Украина будет жить так, как, ну, если не так, как, скажем, я не знаю, там Бельгия и Голландия, то по крайней мере так, как Польша да, то есть экономика будет развиваться, будет в стране мир и покой, будет сплоченность общества, а основные как бы линии политического размежевания будут по поводу там, я не знаю, роли церкви в обществе или возможности заключения однополых браков и, ну, то есть вещей, которые там, скажем, ну, не касаются, в общем-то, вопросов ежедневного выживания человека, то есть не касаются вопросов войны и мира, прожиточного минимума и так далее. Что сейчас отбывается в уряде? Мы видим кадровые изменения, идут инозаемцы, какие-то протистояния отбываются между ними, на вашу думку? Ну, понимаете, люди, которые вот, находились вне украинского контекста, ну, то есть это вот все те, которые приехали из стран Европейского союза, ну, то есть неважно откуда, там это Эстония, Германия, или, ну, то есть, как бы, даже если возьмем ту же Грузию, которая там азиатская страна, но тем не менее, всему миру хочет доказать свою европейскость. То есть эти люди были вне украинского контекста. И я вполне допускаю, что когда они сюда ехали, они искренне хотели, хотели вот что-то изменить к лучшему. Да? Ну и поскольку это, это очень такой, ну скажем так, это серьезный карьерный вызов. Да? То есть, ну вот представьте, когда ты приезжаешь из страны с населением там, 5 миллионов, в страну с населением 40 миллионов, тебе назначают на ключевую должность в правительстве, и ты вот как бы там за год, полтора, два показываешь впечатляющие результаты, тогда ты, в принципе, можешь рассматривать предложения ведущих мировых компаний, там, ну, перед тобой открыты все дороги. И попав вот в эту систему, в систему украинских реалий, да, то есть человек понимает о том, что он, ну, Как бы не рискует не открыть себе все дороги, а наоборот закрыть все дороги, потому что его будут ну как бы ассоциировать потенциальные работодатели. Затем вот со всей этой с коррупцией с дефолтом, который назревает вот об этом же тоже как бы уже говорят прямо эксперты. Тобто так что вони были не готовы до такой ситуации, как зараз стала. Они Україні. были готовы к тому, что политическое руководство Украины действительно настроено на какие-то серьезные преобразования. А когда они, ну, как бы вот оказались внутри этой системы, ну, посчитайте вот интервью этого Александра Боровика, да, то есть, который стал сейчас вот мега звездой такой, или вот этой девушки из Тонки, которая тоже там поработала, не помню, как ее зовут, но которая вот это, uh -huh. у нее там были эти эротические фотосессии с ножом там и так далее. Вот. То есть, они прямым текстом говорят о том, что мы увидели, что работать в этих условиях практически нереально. Потому что что ключевые, ну, то есть, скажем так, местные кадры, они работают не на заявленную программу, там, не на какие-то там реформы, не на европейскую интеграцию, они работают для своего личного обогащения и для продвижения своих политических проектов. На вашу думку, что будет дальше с урядом? Вот, не так долго, а пока что никаких таких конкретных результатов мы не видим. Власне, и тариф на политика. А понимаете, чем дольше работает это правительство, тем, ну, скажем так, успешнее президент сможет повесить на него, что называется, всех собак. А чем мы сейчас между президентскими то партиями и урядом самим Ну Понимаете, прямой борьбы это, это нет. То есть, когда выходят на телекамеру, да, то есть все там клянутся и божатся, что они побратимы, что там все они там победители в революции достоинства, все они евроинтеграторы, все они там за, за людей, за человека труда, то есть и так далее. Но на деле существует очень серьезная и жесткая конкуренция которая имеет место и на уровне отдельных ведомств, да, где вот человек назначен по квоте той или иной партии, потом ему назначают заместителя по евроинтеграции. Да, вот в каждом ведомстве, ну, в центральном уровне исполнительной власти есть такая должность. И, естественно, происходят какие-то там конфликты интересов и так дальше. Ну, это такой один только небольшой пример. Если мы посмотрим ту же ситуацию, ну, то есть, да, вот, Народный фронт пытается ослабить позиции президента. Да? И критика, например, мы же понимаем, что когда раздается там, критика в адрес президентских каких-то помощников, советников, назначенцев. Это все делается не для того, чтобы там какого-то отдельно взятого губернатора да, там подвинуть с должности, которая ну, как бы является скорее проблемной, чем прибыльной. Это делается в общем -то, для дискредитации президента политической, для дискредитации его партии. Ну и, соответственно, предпринимаются какие-то обратные ходы. Да, вот инициатива по отставке Авакова. То есть это же, если бы действительно депутаты хотели навести порядок в ведомстве, то, ну, во-первых, Авакова никогда бы не назначили на это ведомство, назначили человека более профессионального, более компетентного и более, ну, я бы сказал, такого, ну, честного, это как-то пафосно звучит, но человека, который в ладах с законом, да? Ну, потому что немножко абсурдно назначать главным правоохранителем человека, который прятался от украинских правоохранителей за границей. Да, ну знаете, вот. заместо того, как-то спільно работать, вони один одного винувачивают у наследование попередників и на эффективности. Чему властита не а кто, кого... кто такие попередники? Немає это, немає, ну, как бы, все эти люди, которые сейчас во власти, это, это не какие-то там, я не знаю, новые лица, которые пришли там, я не знаю, с Майдана или из АТО, или там, из третьего сектора, или еще откуда-то они пришли ну, в смысле, из общественных каких-то организаций. То есть, это, это вчерашние, это попередники попередников, да, то есть, ну, Порошенко, да, там, министр в правительстве Януковича, да, Приющенко был начальником его вот, канцелярии, да, фактически, вот, Яценюк был спикером Верховного Совета, был министром иностранных дел, и так вот по каждому, да, тот же там Олег Ляшко, ультра-супер, новый якобы, он же заседает в парламенте уже какой там срок, далеко не первый и не второй, правильно? То есть там фактически вот теми новыми людьми, которые должны были что-то сделать, фактически для, ну, как бы на, на роль вот этих новых людей рекрутировали иностранцев. Но рекрутировав, им фактически, ну, как бы не дали серьезных полномочий, да, вот такая политическая криза у нас, че не назрела, потреба правдивые достроковых парламентских Вы понимаете, городе? это не политический кризис, это кризис общества, потому что, ну смотрите, ну проблема же не в том, что выборы, да, там прошли когда-то давно, и с тех пор как кардинально изменилась ситуация. Выборы прошли совсем недавно, ну парламентские выборы, да, там меньше года назад прошли президентские выборы. Более того, парламентские выборы, которые проходили, ну, то есть, вот последние, они прошли, но ну, это были внеочередные выборы. То есть, если мы посмотрим, да, начиная последние очередные выборы, если я не ошибаюсь, когда были, там, в 2006 году, да, а затем 2007 и, и понеслось. И вопрос в том, что люди, которые приходят к власти в результате этих выборов, они ничем не лучше предшественников, а зачастую хуже. То есть это, это работает система ну, некой негативной селекции. То есть я могу назвать, ну, как бы, десятки фамилий людей, которые действительно честные, профессиональные, разные политической ориентации. То есть, это там, ну не знаю, Виктор Мусияка, Игорь Калевушко, Владимир Чемерис, Евгений Филиндаш, и так дальше. То есть, это, это там, Сергей Гмыря, это список этот можно продолжать Пане и продолжать. Наша хвилина залишилась, я хотела запитати. Но система этих людей выбрасывает, так, она не принимает. Какие які, які ризики могут очікуватися? в для Украины в политическом плане. Ну понимаете, тут в стране, где идет война уже полтора года, где ну как бы это это уже не кризис, да, кризис это обострение, это просто ну как бы уже уже деградация. То есть когда вот э, становится не не хуже, а потом лучше, а хуже, а потом еще хуже, а потом еще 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 хуже. То есть здесь говорить о каком-то ну как бы кризисе не приходится. То есть это просто есть ну как бы упадок. То есть Украина находится в состоянии упадка. Для, а для того чтобы этот тренд изменить, то есть должны быть очень серьезные изменения в обществе, потому что общество, ну, все эти люди, они, которые во власти сейчас, они же не прилетели откуда-то из космоса. То есть это украинское общество выбрало из своей среды лучших, так сказать, и вот этим лучшим доверило образды правления. То есть до тех, до тех, до тех пор, да, до тех пор, пока общество будет выбирать из своей среды вот такую элиту. Тобто до тех пор оно будет э, этот упадок продовжуватися. Тому що відбір має бути позитивний. Тобто треба вибирати власні не, не самих хитрих, лживих, вировітих і наглих, а треба вибирати самих умних, самих чесних, самих достойних, самих ефективних. Час... Дякую вам за змістовну відповідь. Наш час завершився. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі Гамма. We'll